надо понимать, что на Давосском форуме о Китае говорили в первую очередь в среднесрочном ключе, а не в долгосрочном. А все проблемы, которые мы, ну, в том числе обсуждали на прошлой неделе, и все проблемы, которые стоят по развитию перед Китаем сейчас, они носят скорее долгосрочный характер, чем краткосрочный. А риски, о которых говорили и которые должны были реализоваться в ходе перехода Китая вот, в рамках политики сбалансированного роста к инвестиционному перераспределению, к ликвидации избыточных мощностей, реструктуризации рынка труда, эти риски реализуются прямо сейчас. Мы уже, собственно, видим безработных в районах Китая. Скоро, возможно, станет актуальным такая привычная по России терминология, как старопромышленные районы. То есть это районы, в которых базировались производства, конкурентоспособность которых утеряна. Такая же история, собственно, с курсом юаня и то, что сейчас на Давосе уже даже не обсуждают, потому что это реальность, опять же, девальвация, которую речь идет только о том, с какой скоростью, собственно, эта девальвация будет реализована, потому что ситуация, в которой китайский центральный банк теряет резервы, очевидно, нестабильна, и более того, стратегическим интересам Китая сейчас она не отвечает. Соответственно, поэтому действительно, когда речь идет о том, наблюдаются ли в Китае исторически низкие темпы прироста всех макроэкономических показателей практически без исключения, да. Сказать, что это несет угрозу каких-то резких кризисных изменений, да, и мы эти кризисные изменения уже наблюдаем. Приведет ли это к каким-то новым кризисным потрясениям? Я бы сказал, что в пределах того, что мы уже наблюдаем, да, в дальнейшем, вероятнее всего, нет. Почему? Здесь, собственно, есть два важных фактора. Первый – это то, что все-таки в Китае нет никакой конвертируемости по капитальному счету, поэтому никакого волнообразного резкого оттока капитала, который мы привыкли наблюдать по другим развивающимся рынкам, здесь ожидать не стоит. Скорее стоит ожидать так называемого ползучего оттока капитала, который и в прошлые годы был. Напоминаю, что 2 года назад и год назад скрывались большие махинации, в которых отток капитала маскировался под внешнеторговые контракты. И в целом сейчас, если посмотреть на статистику платежного баланса Китая, там слишком велика доля пропусков и ошибок, и, в принципе, структура вызывает вопросы. Однако мы не видим, чтобы это отражалось на, собственно, перспективах роста в большей степени, чем отражается реструктуризация и переход к более равномерному росту по региону.